Да, сами бы мы гребешков не приготовили никогда. Обрезают какие-то какашки. Наверное, если бы Наташа видела, как это все готовится, она бы не стала это кушать. Но мы ничего не скажем. Скажем дома. И теперь наши гребешки уходят на барбекю мангал. И будут жариться ровно 3 минуты. Вот такая вот морская гадость у нас получилась. Возьму цельного на резину. Они что, прям по резинками варили? Вот теперь мы их с пивасиком употребим. Все, всем пока, приятного аппетита.